Угадайте, откуда у нее вот такой пистолет. Она сама выбрала, представляете? Кстати, там нету КП. А так где? Нет, я не Марда. Ну ладно, не хочешь? Вот видишь, это не я. Так, где шериф? Взять. Где он? Где шериф? Кто? Азалия кто? Ну какая нубяра? Вот, который просто голый. Так, молодец, девочка, нубиха, выиграла. Нет, это выбирай, Залия. Нубиха выиграла. Первый раз. Это самое легкое. Почему не пробуем? Ну ладно. Так, сейчас я очень хочу быть шерифом. Ладно, я шериф. Ты мне трек кинь. Мне кто-то трек кидает. Надо найти.
трогай там. Да что, это игра всего лишь. А хочешь, я на тебя сяду? Так. Опять невинный. А, зачем я это говорю? Зайка, иди-ка. Да, все. Ты шерифом была? Ты шерифом была? Так, вот этот убийца. Там пацан до сих пор, его надо срочно убивать. Да сейчас я еще сама не разбираюсь. Мне кажется, это он вылетел. Мне кажется, это встреча. А, нет, не Лавес. Я знаю, кто. Вот это. Кто? Вот это. Сейчас. Кто? Смотри. А, вот он, этот пацан. Где? Вот этот. Откуда ты вообще знаешь? Да потому что он появился. Вот видишь, кидай быстрей. Еще я вообще, если он еще будет кемперить, это ужас будет. Ну а что ему двигаться? Да, это красный. Бегает. Жаль, ты шериф? Почему, когда я убийца, меня зависает телефон, а когда я невинный или шериф? А, нет. Когда невинный, не зависает, когда шериф или невинный, зависает.
мне кажется, это звери. Вы тоже кидайте золото, потому что так нельзя. У меня уже скоро 31 левел будет. Ты так мало играешь. Я в 2018 первая купила. Innocent. Зай. Ты убийца, да? Конечно, я сюда купаю верила. Заюш. Ты мардер? Заюш, я тебе так поверила. Вот честно. Я конфеты съела. Какая? Кидай, если ты хочешь. Что за фазе? Мы на 7-м этаже, Азаль. Ну, подключи. Нет. Где шериф? Опять эта девочка. Чего не лагает? Где шериф? Где его? Азаль, это блондинка? Да, я знаю. Она меня убила. Сейчас будем следить. Девочка. Девочка. Давай.
Сказали я вот эту. Она интереснее. Все уже мою выбрали. Чё за видели? Невинный. Офигеть, какая карта красивая. Где? Я не знаю. Мне страшно. Ладно, пофиг. Ого, это прям как пауке, помнишь? Как игра такая. Где? Чё? ЛУА 2007. Ну, короче, у меня 4 цифры 2007. Где ты, Азалия? Чё шериф достает? Его же сейчас Мардер застукает. Зая, ты умеешь за героя играть? Чё? И да, я буду кемперить. Ты не возьмешь пистолет. Ты не возьмешь пистолет. Я тебя просто убью. А мы там почти такое же, да, было? Я шериф. Хорошо, да, пусть. Ну, как показали. Потом
Калиптон убийца.